Танцующие медведи все чаще стали попадать в объективы фотоловушек национального парка «Земля леопарда» в Приморском крае. Камеры фиксируют ритмичные танцы косолапых, когда те трутся о стволы деревьев, оставляя свои сообщения. За последний месяц специалисты зафиксировали 3 подобных случая. Танцевальный флешмоб уже подхватили 3 медведя – 1 белогрудый и 2 бурых. Так они метят свою территорию, выбирая в качестве площадок для размещения информации о себе многообразие растительного мира нацпарка, а именно дуб монгольский и сосну густоцветковую.